Bugün sürelisi sen oldun işte. Allah muradına cetirsin. Aytkan sözlerine tolu olmadın. Baylık nimenden da beksüdün. Parça canlık çoğun kaşlarını caba. Başını yıksın. Зульфа, Что, дорогая, мама, да? ой, спасибо большое. Зульфа, знаешь, я хочу сегодня с тобою передачу такую хорошую сделать. Дорогие друзья, я в гостях у популярнейшей Ой, как это певицы Карачаева, Черкесии и Кабардино-Балкарии Зульфы Ахматовны Хубиевой. Зульфа, расскажи, пожалуйста, когда у тебя началось увлечение музыкой, песнопением? Ой, это все из далекого детства. Как у всех, наверное. С детства? Да. Ну, что самое первое в детстве? Что помнишь? Какое произведение? Ой. Ну, прям самое первое, наверное, не смогу вспомнить. Ну, одно из первых. Ну, одно из первых. Я пела во 2 классе, по-моему, песня «Мама». Я даже не помню, какая песня. Что-то было про маму. И я помню, это был утренник, по-моему. Все мамы аж прослезились. Ну, и потом тебя дома поддерживали. Я знаю, что ты... Дома нет, не поддерживали. Нет, не поддерживали Нет, твои... нет. Ну, просто в школе, да, а потом уже после школы, когда уже, ну, я взрослая девочка была, не поддерживали. Это Ну, меня у карачаевцев не разрешали как-то наши родители, считали, да и у всех родителей, что сцена это плохо, раньше считали, Да. а сейчас гордятся. Скажи, пожалуйста, ты поступила куда? В музыкальную школу, да, или училище? Да, музыкальная школа у меня параллельно со школой я училась в музыкальной школе. Это где? Ну, в поселке у себя. Правокубанский, да? Да, Правокубанский, да. Карачаево-Черкесии. Наталья Михайловна была моим преподавателем. Наталья Михайловна? Да, да, да. Хороший преподаватель был? Очень, очень, да. Очень, да? Очень, да, очень хорошая. Что запомнилось вот в ее характере? Ой. Такое положительное. Ну, там все было положительное, там, ну, отрицательно я вообще ничего не могу подчеркнуть. Ну, вот, и как человек очень хорошая она, и как преподаватель вообще там, ну, вот, идеальный человек вот, во всех смыслах, наверное. Очень рада. А в музыкальном училище училась? В музыкальном училище, да. Рассказывай, Училась. когда и на каком отделении? ДХО, дирижерское хоровое отделение. Байрамукова Фаина Иосиповна была моим преподавателем. Твой преподаватель. Да, а по вокалу Шудакова Аминат Витальевна. Аминат? Да, ваша ученица, да, Это кажется? моя Бапаханчик, Адуванчик. Да, Она да. много лет пела в ансамбле Бапахалла, первом на Северном Кавказе, детский вокально-инструментальный ансамбль. Да. Ну и плюс еще год или 2 была музыкальным руководителем. Мгм. Очень талантливая. Да, очень. Очень приятно, что даже и так наши судьбы связались. Дело в том, что фамилии Кичеруковы, Хубиевы и Дотаевы – это в далеких временах была одна семья, по имени назывались Хуби, Кичерук, Дота. Потом они, как и всегда, люди не поделят что-то, землю или как там, что, разделились, разбежались, и каждый по своему имени дал фамилию продолжающему роду. Так что ты моя сестренка. Тебе приятно? Очень, Такая конечно, новость. да. Спасибо, дорогая. Ну, я бы хотела у тебя спросить, как же ты все-таки, такой запрет, такая строгость, как ты впервые вышла на большую сцену? Ну, это мне очень поддержал мой дядя, мамин брат. Очень Это поддержал. кто это? Гогуй Фасхат. Вот здорово, спасибо. А как он поддержал? Он маме объяснил, что так нельзя, это талант, что это творчество, что это Да. богатство народное, да? Так он говорил? Да. И какая песня была у тебя на сцене впервые и где? Первая песня. Сначала я пела акапелла. Это песня про переселение. А потом первая такая, ну, профессиональная песня. Автор Рустам Табиев. Знаете, да, Рустама? Знаю, конечно, очень Рустам талантливый Табиев. поэт и музыкант, Да, и да, да.
композитор, можно сказать. Какую песню? Балиле. Балиле. Балиле называлась Ага. первая песня, да. Можно, Зульфа, попросить тебя, знаешь, о чем? Спой акапельно вот то, что ты сказала о переселении. Я понимаю, что сейчас это вот как-то неожиданно, может быть, ты подзабыла, но что Нет, сможешь я не забыла вспомнить? даже. Спой, пожалуйста. Дело в том, что наш карачаевский народ депортировали насильно в годы сталинских репрессий в 1943 году, и до 1957 года наш народ жил в изгнании. Спой, пожалуйста. Қара теңіздің көк толқынлары, неге қайнайсыз шамланып? Қайыр елтесіз құш балаланы, ұяларынан айырып. Қайыр елтесіз құш балаланы, ұяларынан айырып. Ой, спасибо большое, прямо до слез. Зульфа, а кто был, как сказать, идеалом вокала вот именно Карачаево-Балкарской эстрады у тебя? Вот на кого тебе хотелось быть похожей? Или же кому ты очень радовалась, восхищалась? Чьему исполнению, чьему вокалу, чьему голосу? Ну, Лидия Батчаева. Это без слов, это она все незаменимая наша. Да. Только ей? Ну, она Может, еще двоих назовешь? вот она прям самая-самая. Самая. Вот энергетика ее мне нравится. Да, прям да, у очень. нее посыл это вообще еще никто не достиг. Да, Этой высоты, как она достигла. Ну хорошо, не буду дальше спрашивать. Скажи, пожалуйста, какие качества тебе нравятся в людях больше всего? И какие тебя очень бесят или плохо ты переносишь? Такие вот бывают же поступки человеческие. Сначала о положительном. Ой, ну, человечность, наверное. А что такое человечность? Это много понятий, большое. Ну да, понятие растяжимое, конечно, но самое главное, я думаю, не врать. Вот просто не врать. О, Так легче живется. тут это по душе мне, спасибо. А что не нравится? Вот получается и не нравится это. Не нравится, что когда люди обманывают, когда специально обманывают, да, а бывает, ну, Ложь во благо тоже бывает. и во благо бывает, ну, не знаю Ну, даже, это как отдельная сказать. история. Скажи, сколько у тебя альбомов вышло? Нет, у меня альбомов не было. Ну, а песен много? Песен, да, 15. 15 песен, да, у меня. 15 песен, да, это уже готовый альбом. Собираешься его издавать? Не было такой мысли? Раньше было. Раньше были мысли, да. А сейчас как-то я это все уже забросила, если честно, это... Ну, я не скажу, что неинтересно. Просто это все заново все начать. Это, ну, нужен какой-то большой толчок. Ну, я думаю, что после моего ухода у тебя появятся первые миллиметры вперед, в высоту. 15 песен – это правда много. Многие песни очень любимые, и почти что они стали народными. Их поют Кабардино-Балкария, их поют Карачаево-Черкесии, слушают, умиляются, восхищаются. Ты любима многими горцами, и не только карачаевцами-балкарцами. И русские тебя любят, и другие нации знают. Спасибо тебе за твой талант. Но я бы хотела еще, знаешь, какие у тебя увлечения помимо песен узнать? Что ты умеешь делать? Вообще увлечения, восхищения. Расскажи. Не знаю даже. Ну, можно было бы сказать, что я люблю рисовать, но я вообще не умею рисовать. Так, значит, любишь. И, как и я. Хоть и черту, как там, точка, точка, запятая, минус рожица кривая. То вот помню, даже это нарисовать, это тоже творчество. Это хорошо, это тоже творческая такая стезя твоя. Что еще? Ой, Я не верю. У тебя есть какие-то вкусы, давай признавайся. Нет, не знаю, я готовить очень люблю. Вот. Самое главное для женщин любых наций
уметь готовить, любить готовить, с любовью готовить. Скажи, пожалуйста, а твой супруг что из своих блюд выбирает? Ой, не знаю. Ну, больше всего балкарские Да, хацинские. да, обязательно. Ты умеешь балкарский делать? Это Ну, молодчина. не знаю насколько, но Получается, да? стараюсь, не знаю. Мгм. А самое такое, расскажи несколько блюд. Вот какие ты блюда? Хачины умеешь делать, еще что? Ну, Салаты всякие, да. еще что? Ну, вообще я люблю национальные кухни, очень люблю. Не только вот нашу грузинскую кухню я очень люблю. Кавказские блюда, да? Да, Мгм. кавказские очень. Очень приятно. А скажи, муж поддерживает твое творчество? Вот ему нравится, что ты Не поешь? против, не Не против. против? Да. Ну, и большой ему привет от меня. И скажи, какой он молодец, что он тебя поддерживает. Потому что не каждый муж может позволить супруге выходить на сцену, петь. Обычно ревнуют. Ревнуют просто по-человечески. М. Спасибо ему. Какие у тебя планы? Ой, ну, насчет творчества, если честно, я же говорю, я утихла, все забросила насчет творчества. Я сегодня сделаю прививку. У тебя будет буйное цветение, я думаю. Если получится у меня, если моя прививка тебе на пользу пойдет. Будем Надо, надеяться. надо, Зульфа, дорогая, надо, это кроме шуток, надо не забрасывать, потому что это Божий талант, и ты должна людям дарить свой голос, свои песни, потому что песня людям, вот тебя же слушают, честное слово, забывается сердечная боль, даже физически какие-то вот, они отступают, когда слушаешь песню хорошую, твои тоже. Очень много хороших песен у тебя. Их с удовольствием слушаешь. Кстати, ты почему, вот я сейчас при всех отругаю тебя, ты почему на ложках отбарабанила мою песню, стихи и музыка моя, и написала того, кто пел, а мое Автора имя не ты написала, не да? написала, а? На тот момент я не знала просто. Просто не Прощу, знала. ладно, тогда прощу, хорошо. А можешь хоть чуть-чуть напеть просто так? Какая-то Да, песня была для людей. конечно. Қалай әру соғаса, қалай аламат, адам жанын этерчасың аманат, тартуларың аңымы жесірледіле, ауруған жүрегімі жетекледіле, кече күнда сен деді жаным, қабынан шыққан жүрегімді тебеді жаным, жырлатсаң да соғып қобызда, насыпны мен сынаттырма жашауыбызда. Спасибо. Ну, там немножечко слова не так, но я Да. тебе напишу, посмотришь. Спасибо. Очень приятно, что ты, не зная, чьи это стихи, чья это музыка, ты спела, и у тебя в Инстаграме много тысяч, кажется, я не помню сколько, просмотров этой миниатюры. И я очень рада. Долго к тебе шла, наконец пришла. Я желаю тебе здоровья, удачи во всем твоих начинаниях, семейного счастья, жить с мужем в одну ногу, если вы будете друг друга любить, уважать, ценить, как ты вот хорошо о нем отозвалась, все у вас будет хорошо. И я буду рада вот с этого дня вести с тобою не только родственные отношения, но и творческую дружбу. Пообещай мне спеть хотя бы пару песен. Обязательно. Моих. Обязательно. Спасибо тебе.